Peggy 18. Ночь тиха, ночь ясна, ночь света. Больно видеть, как гибнет все то, что тебе дорого, как все рушится. Людские страдания всегда кажутся чем-то далеким. Чужая трагедия в чужой стране. И только когда беда приходит в твой город, в твой дом, понимаешь, как хрупок наш мир, наше счастье, наша жизнь. Энджи, доченька, давай примем лекарство. Я с тобой, мама. Энджи, будь умницей. Энджи, нет. Энджи, нет. Пожалуйста. Я люблю тебя, Маркус. Прошу тебя, Сара. Очередная стычка противоборствующих группировок. Сара. Когда пришла беда, когда все это случилось, наш мир рухнул. Воцарился упадок. Всем завладели гнев, страх, стремление выжить любой ценой. Прости меня, Сара. Я больше не могу. Сынок, пожалуйста, не пора. И страшная правда в том, что никто не замечал, никто не видел, не хотел видеть. Хана тебе. Трагедия незрима. Люди отворачиваются, бегут от нее, что есть сил. Тяжело осознавать, что твое место здесь, что ты должен смотреть на эту боль. Но кто-то обязан это сделать. Протянуть руку помощи. Дать отпор. Вернуть миру надежду. Надежду для всех нас.